горы разлетятся, словно нити разноцветной шерсти. В тот день разлетятся повсюду горы, холмы, вся зелень и цветы, растущие на их поверхности, минералы, хранящиеся в недрах земли, земля разных цветов — все это со страшной силой будет разбросано повсюду. Горы, которые когда-то восхищали людей своей величественностью, стали пылью. Повсюду будут летать разноцветные останки былой земной тверди. Это хаотическое движение сравнивается в аятах с разноцветной шерстью. Горы станут словно клубы разноцветной шерсти. В тот день, когда расплавленным металлом станет небо, и горы будут словно разноцветная шерсть, разлетевшаяся повсюду.